Спустя луну после трагичной смерти старейшины Метелицы. Мои дорогие Пух и Волошек, что ж, сейчас, в этот день, в этот рассвет, вы станете оруженосцами. Да, мы рады, но все же немного переживаем. А вдруг предводительница все же не захочет нас сделать сегодня оруженосцами? Тогда я пойду и скажу ей, как можно не сделать оруженосцами таких уже взрослых и уверенных котят. Спасибо. Пусть все коты, способные охотиться самостоятельно, соберутся на площади лагеря обожженного племени на общее собрание нашего племени. Ох, моих братиков, по-моему, сегодня после этого оруженосца. Ну вот вам и исполнилось 6 лун, Олушек и Пух. Властью, данной мне королем облачного племени, я нарекаю вас оруженосцами обожженного племени. И с того момента, как вы становитесь оруженосцами, по тот, когда вы станете воителями, племени вы будете известны как Пухошерстик и Алушка-Ух. Ушек. Пухошерстик, Олуша-Ушек. Пухошерстик, Олуша-Ушек. Пухошерстик, Олуша-Ушек. Пухошерстик, твоим наставником станет Стресоразумка. И Олуша-Ушек, поскольку в нашем племени не хватает то для обучения оруженосцев, то ты будешь учиться у Стресоразумки вместе со своим братом. Пухошерстик, Олуша-Ушек, не переживайте. Я научу вас обоих всему, что знаю сама. Вы станете прекрасными воителями. Я надеюсь на это, Стрессоразумная. Ох, нам уже тут становится тесно. Скоро будет не так тесно. Уже совсем скоро я панически стану воителем. Чего ты так уверен? Я уже почти полностью обучен. Возможно, через несколько рассветов я уже стану воителем. Ну что ж, надейся. Эй, Пухошерстик, Олуша-Ушек, выходите. Это я, ваша наставница. Время вашей первой тренировки. О, хорошо.